То, о чем говорилось последние полгода, свершилось. В Свердловской области принята региональная программа капитальных ремонтов многоквартирных домов. Этот документ представляет собой более 5000 страниц, куда вписано абсолютно все жилье Среднего Урала, подлежащее капремонтам с 2015 по 2044 годы. Только по городскому округу город Лесной таких многоквартирных домов 460. И в любой момент жители могут уточнить, когда именно будут ремонтировать их общее имущество. Программа опубликована на официальном интернет-портале правовой информации Свердловской области. В поисковике нужно набрать постановление номер 306 ПП и скачать PDF-файл. Страница Лесного с 1357 по 1442. Теперь для собственников квартир главное определить, где они будут аккумулировать средства для капремонтов. Такое решение должен принять каждый многоквартирный дом общим собранием жильцов. И старшие по домам здесь главная организующая сила. Мы обязаны в течение 4 месяцев с момента опубликования программы, то есть с 29 апреля у нас программа опубликована, мы обязаны принять решение о способе формирования фонда капитального ремонта. Таких способов для нас существует два. Перечисление в общий областной котел, то есть непосредственно на счет регионального оператора, либо на собственный счет дома. Установлена ставка капитального ремонта 6 рублей 10 копеек за квадратный метр, так сказать, в месяц. И начиная с ноября месяца 2014 года начнется сбор, так сказать, этих взносов. Уходя, так сказать, к региональному оператору в этот общий котел, так сказать, мы получаем возможность, так сказать, провести эти капитальные ремонты, так сказать, раньше, не дожидаясь накопления средств. А по существу откуда деньги возьмутся? Те дома, допустим, которые в региональной программе там на какие-то 20-30-е годы попали, да, они тоже с ноября будут, так сказать, взносы платить, в общем котле они, так сказать, окажутся и как бы занимая взаймы, так сказать, эти, так сказать, средства из этого общего котла, вот есть возможность отремонтировать дома, так сказать, некоторые ближайшие, так сказать, сроки. Те, кто выберут специальный счет, должны будут хотя бы, так сказать, на какой-то вид ремонта, там, отдельных, так сказать, конструктивных элементов, там, кровли, фундамента, и, значит, сетей водопроводных, там, электрических и так далее. Вот на какой-то вид хотя бы накопить, так сказать, достаточную сумму, только тогда, так сказать, можно будет осуществить этот ремонт. Рассмотрим конкретный адрес. Лесной, Дзержинского, 25. В программе его капремонт запланирован на 2015-2017 годы. В этот период предстоит провести работы на фасаде, фундаменте, внутридомовых инженерных системах и в подвальных помещениях. Объем немалый. Собственных средств жильцов попросту не хватит. А вот капремонт крыши, обновленной в 2000 году, будет сделан в этом доме только через 15 лет. Отметим еще одну деталь. Региональная программа не просто предоставляет информацию по необходимым капремонтам, но и обязывает собственников жилья провести их в установленные сроки. Только так возможно обеспечить сохранность жилого фонда и создать безопасные и комфортные условия проживания граждан. Вот эти наши, так сказать, многоквартирные дома или квартиры, да, находящиеся в собственности, есть общее имущество, так сказать, всех собственников этого дома, так сказать, и обязанность, так сказать, по ремонту, так сказать, этого всего лежит на самих собственниках. Несомненно, собственники должны решить сами, будет ли следить за капремонтом их дома региональная структура, обеспечивая и финансирование и ход работ, или сами жильцы, не рассчитывая ни на чью помощь, накопят средства, составят сметы и наймут подрядчиков. Определиться необходимо к августу. Специалисты технодома готовы прийти на общее собрание и разъяснить все возникающие вопросы.